Еще одна ситуация, которая бывает, это когда одно выдают за другое. Например, в договоре прописан один продукт, а привозят по факту другой. И чтобы не попасть в такую ситуацию, вы можете проверить маркировку конструкции, которую к вам привезли или установили. Эта маркировка должна соответствовать тому, что указано в договоре. То есть можно проверить маркировку стеклопакета, маркировку профиля, маркировку фурнитуры. Вы можете у поставщика окон запросить паспорт на готовое оконное изделие, в котором будут прописаны все детали, из чего было собрано это самое окно.